Ангелов собеседниче и человеков наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же те за именицы, от Бога дар целите недуги человеческие приял еси, во врачевании болезней ближних, многие труды подъемля, и плоть нося, о плоти не родил еси, делы добрыми Отца Небесного прославил еси, тем же благодарнее во умилении зовем ти. Радуйся от юности разум своим Христову покорили. Радуйся, пречистная святые Троицы селения были. Радуйся, блаженство милости мы простого Господа унаследовали. Радуйся, верою Христовое и знанием благодарованы многие недужные исцели. Радуйся,
учителю крымский исполнение любовь, прошу благими милости. Видя в человецах во время врачеваний, аки взерцали премудрость и славу Творца всяческих Бога, к Нему духом выно возносился еси Богомудре, светом же Богоразумия Твоего и нас озари, да вопием купно с Тобою, аллилуйя! Разум Твой божественными учениями просветил еси и воко все славне, отвергнув всяко плотское мудрование, с разумом же и волю повинул еси Господеви, подобен апостолам быв, ти ибо по слову Христову грядите по мне, и сотворю вы ловца человеком, оставившися и по ним и доша, и ты, святе, услышав зовущего тебя на служение Господа Иисуса через раба своего архиепископа Ташкентского Иннокентия, абие приемлюши священство в церкви православней, сего ради, яко богомудрого наставника, тя ублажающе воспеваем сице. Благодати Божия, еще во времени жизни приял еси дар святи Луко, недуги целите, да все усердно притекающие к Тебе, недугов телесных и паче душевных, исцеления сподобляются, вопия Богу, аллилуйя! Имея неусыпное попечение о спасении душ, веренных Тебе от Бога, Луко блаженне, пастырский к душеспасительной жизни и словом, и самым делом непрестанно наставлял еси, сего ради прими от нашего усердия достойные похвалы Тебе. Делать и любви награда Христова, чад Божий, укрепляй.
бурю внутри имея помышлений многих, недоумеваше раб Божий, что речит о нем Господь, егда проразумеваху его достойно быть епископом граду Ташкенту, обаче всего себе Христу Богу предаде, тому о всем благодарение высылая зовы, благословен Бог изливая благодать свою на архиереи своя, и поя ему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышавши люди и православные в гонении сущие, о благоплодных добротах души твоей я богоносе Луко, и видишь на степени святительства, яко достойный сосуд божественной благодати, вся немощная врачующая и оскудевающая восполняющая, девятся чудному промышлению Бога о тебе и приносят ти сицевая благохваления. Боготочною кровью от вечной смерти искупленные соблюдая, егда сан епископа в дни страшных гонений по благословению святого патриарха Тихона от рук епископов православных приял еси и святителю Луко, дело благовестника добре сотворил еси, обличая, запрещая, умоляя всяким долготерпением и учением, и поя Богу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видевши ангельские чинове великие твои подвиги, когда по заповеди Господней блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царствие Небесное, в крепости сердечней безропотно понесл еси заточение и изгнание в Сибирь за имя Господа и Святую Церковь Христову, терпением велием устрояя свое спасение, примером же своим верных души назидая, мы же тебя усердно любовью почитающие чествуем похвалами сими.
проповедник немолчный, тайны пресвятые, единосущные и неразделимые Троицы, был еси и в темнице, и во градях сибирского изгнания, терпя гнад, мраз северной страны и жестокость клевретов безбожных. Сего ради проповедует Церковь Крымская величие Божие, явленные на тебе, святителю Луко, яко приял еси дар целите недуги душевные и телесные и в стране изгнания, да все единым сердцем и едиными усты воспеваем Богу. Аллилуйя! Воссиял еси, яко звезда лучезарная, красноярстей, пастве и тамбовстей, озаряя души верных и разгоняя тьму нечестия и безбожия. И исполнишься на тебе слова Христовы, блажени есть, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол новы лжуще мне ради. Ты же, гонимый из града во град и клеветы терпя, архипастырское служение усердно исполнял, и сладостью писаний твоих насыщался алчущие и жаждущие правды, и же благодарнее взывают тебе. Радуйся, наставничи всех небеси, Божье Боже, радуйся, славы Божьей истины, верни землю, радуйся, воине Христов непобедимый, радуйся, за Христа Господа темницы и биение терпели, радуйся, смирение Его истины подражателю, радуйся, вместилище Духа Святого, радуйся, вшелест мудрых и радость Господа Твоего, радуйся, корыстолюбия в обличии, хотя достойно совершить и подвиг, возложенный на тебя от Бога, облекся еси во вся оружие Божие и стал на брань противу миродержителей века сего, духовом слову поднебесным, припоясав чресла своя истиною и облегшись в броню правды, угасил исповедничью луковь вся стрелы лукавого, поясодетелю и Богу. Аллилуйя! Новое гонение воздвиже беззаконных человек и безбожных на церковь православную, и в дальнюю таежную глубину угнашетя святителю Луко, и близ смерти быв, рукою Божию сохранен, взывал с Павлом апостола до нынешнего часа и алчем, и жаждем, и наготуем, и страждем, и скитаемся, гоним и терпим, якоже отреби миру быхом, всем попрании доселе, всего ради ведущий таковая, ублажаем тебя. Радуйся, исповедничий Христов блаженный, радуйся, разлюбленный, все целые показали.
странник вою доли земней быв, терпения, воздержания и чистоты образ показал еси исповедничалуко. Любовь евангельскую явил еси, и когда отечество в опасности от нашествия иноплеменник пребываше, денно-ночно во врачебнице трудился, исцеляя недуги и раны вождей и воинов отечества земного, не памято злобием и любовью удивляя всех, творящих ти напасти, и многие с ним обратил ко Христу, о еже пети ему «Аллилуйя». Весь исполн любви Христовы, луко благосердие, душу твою полагал еси за други твоя, и яко ангел-хранитель присущ был еси ближним и дальним, озлобленные укрощая, враждующие примиряя и спасение всем устрояя, поминая труды твоя во благо людей отечествия твоего, благодарне взываем ти. Вся, яко же и святый Павел, да всяко некие спасеши святителю Луко, архипастырский подвиг совершая в Тамбовском крае, многими труды и храмы обновляя и созидая, уставы святоотеческие строго соблюдая, спасению пасты твоей я служить и не пристал еси, чисто Богови поюще, аллилуйя. Ведь и человечести не возмогут по достоянию изрещи твоих благодеяний множество. И когда явился на крымсте земли, яко отец чадолюбивый, святителю отче Луко, щедродательная бо десница твоя всюду досязаше, мы же благосердию твоему подражать и хотяще, в удивлении взываем к тебе. Радуйся, яко нужды бедных во многих местах отечества своего предваряя.
Спасение украинские пасы твои я служить и многолетний не пристал по образу пастыря начальника Христа. На рамях заблудшие в земле естество Богу и Отцу привел неси. Божиим по милосердием утешая по исправлению жития словесы учителями твоими влекла еси вся во еже сердцем чистым пети Богу. Аллилуйя! Царя Небесного Христа, Бога верный служителю быв, святителю Отче Луко, неустанно возвещал слово истины во всех храмах земли нашей таврические, душеспасительною пищею учения евангельского, верные чада научая, и устав церковный строго исполнять и повелевая, тем же тя, яко пастыри доброго, сице прослави. У гроба Твоего угодниче Божий, не умолкаше во дне блаженного успения Твоего, мнози бо ведях у Тя богоносна и равно ангельна суща, собравшися от всех предел земного Твоего Отечествия, совершите соборные моления о душе Твоей, восходящие в горние обители Отечествия Небесного, воспевая и поя Богу. Аллилуйя! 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 Свящаеси в Церкви Христовой, горящей невещественным светом благодати Божией, был еси святитель Луко, вся концы земли нашей озаряя, и даже приспе время отшествия Твоего, божественные ангели прияша святую душу Твою, и в небесные обители вознесоша, тем же поминающий блаженное успение и велие Твое на небеси,
и на земли прославление, с радостью приносим Ти благохваление сие. Благодать свыше Ти данную познавше, благоговейно лобызаем честного лика Твоего изображение святителю Луко. Чающе Тобою получите просимое от Бога, тем же, припадая ко святым мощам Твоим, с умилением молим Тя, укрепи нас добре стоять и в вере православней, и угождающе благими делы немолчно петь и Богу аллилуйя. Поющие Бога дивного во святых своих, хвалим Тя Христова, исповедника, святителя и предстателя пред Господем. Весь бо еси вышних, но и нижних не оставляешь, святителю Отче Луко, присно со Христом царствуешь, и у нас грешных пред престолом Божиим ходатайствуешь. Сего ради во милении зовем Ти. О великий и преславный угодничий Божий, святителю Отче наш Луко, прими сие похвальное пение
от нас недостойны, обаче с любовью сыновнею Тебе приносимое, предстательством Твоим у престола Божия и молитвами Твоими всех нас в вере православней и добрых делях утвержди от всяких бед, скорбей, болезней и напастей всей жизни находящих сохрани, от мучений в будущем веце избави, из подобия вечной жизни купно с Тобою и со всеми святыми пети Творцу нашему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О великий и преславный угодниче Божий, святителю Отче наш Луко, прими сие похвальное пение от нас недостойное, обаче с любовью сыновнею Тебе приносимое, предстательством Твоим у престола Божия и молитвами Твоими всех нас в вере православней и добрых делях утверди, от всяких бед, скорбей, болезней и напастей всей жизни находящих сохрани, от мучений в будущем веце избави, из подобия вечной жизни купну с Тобою и со всеми святыми пети Творцу нашему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О великий и преславный угодниче Божий, святителю Отче наш Луко, приими сие похвальное пение от нас недостойных, обаче с любовью сыновнею Тебе приносимое, предстательством Твоим у престола Божия и молитвами Твоими всех нас в вере православней и добрых делях утверди, от всяких бед, скорбей, болезней и напастей всей жизни находящих сохрани, от мучений будущим веце избави, из подобия вечной жизни купно с Тобою и со всеми святыми пети Творцу нашего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов собеседниче и человеков наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же те за именицы, от Бога дар целить недуги человеческие приял еси, во врачевании болезней ближних многие труды подъемля, и плоть нося о плоти не родил еси, дели добрыми Отца Небесного прославил еси, тем же благодарни во умилении зовем ти. Радуйся от юности разум своим, Христов покорили. Радуйся, пречестная святые Троицы, селение пыли. Радуйся, блаженство милости, мы простого Господа унаследовали. Радуйся, верою Христовое, радуйся, земли нашей, о зарение, радуйся.
О всеблаженный исповедниче, святителю Отче наш Луко, великий угодниче Христов, со умилением преклонше колено сердец наших и припадая краце честных и многоцелебных мощей Твоих, якоже чадо Отца молим Тя всеусердно, услыши нас грешных, и принеси молитву нашу к милостивому и человеколюбцу Богу, ему же ты ныне в радости святых, и слики ангел предстоиши. Веруем Бо, яко ты любиши ны тою же любовью, ею же вся ближняя возлюбил еси, пребывая на земле. И спроси у Христа Бога нашего, да утвердит во святей своей православной церкви дух правой веры и благочестия, пастырем ее дадаст святую ревность и попечение о спасении веренных им людей, право верующие соблюдати, слабые и немощные вере укрепляти, неведущие наставляти, противное обличати. Всем нам подай дар, кое мужду благопотребен, и вся еже к жизни времени и к вечному спасению полезная. Городов наших утверждение, земли плодоносие, от глада и пагубы избавление, скорбящим утешение, недугующим исцеление, заблудшим на пути истины возвращение, родителям благословение, чадом в страсти Господне воспитание и научение, сирым и убогим помощь и заступление. Подашь нам всем Твое архипастырское и святое благословение, да Тобою осеняем и избавимся от козни лукавого и избегнем всякие вражды и нестроений, ересей и расколов. Даруй нам, Богу угодно, прийти поприще времени и жизни, настави нас на путь, ведущий вселение праведны, избави нас воздушных мытарств, и моли о нас всесильного Бога, да в вечней жизни с Тобою непрестанно славим Отца и Сына и Святаго Духа. Ему же подобает всякая слава, честь и держава во веки веков.